Я никогда не пишу сценарий. Я не думаю, о чем я буду снимать видео. Я просто включаю камеру и снимаю. Алания моими глазами. Реальная Алания. Жизнь в Турции. Видео каждый день. Приятного просмотра. Гранд Уйсал, Гранд Кэптон, котейки все попрятанные. Сейчас, ну вот одна бедненькая здесь сидела. Дала ей кусочек курочки даже. Я представляю, как тебе холодно, да, после такого знойного лета. Боже, и ночью ж будет еще холодней. Так жаль ее. Ну и те-то где-то тоже все прячутся. Просто она реально сидит под лавочкой, тут ветер. Если бы она куда-то спустилась, где-то спряталась. Даже вот там вот, если бы она была, там бы не так ветер дул. А здесь она продувается именно. Время 5 часов 20 минут. Это пирс, кафешка Гранд Кэптон отеля. Сборничком, возможно, здесь поснимаю что-нибудь еще. Куда буду попадать сегодня, еще не знаю. Такое вот красивое море. Ну, я думаю, в принципе, температура, конечно, даже если 0 градусов, это, ну, в плане здоровья котеек безопасная, потому что все-таки живут коты при минус 5 на улице, даже они в подвалах. Ну, понятно, что для нее это стресс после такого лета, такая холодина. Я думаю, на ночь она, конечно, уйдет куда-то. Это она сейчас пока здесь находится. А эти рыженькие все остальные где-то попрятались. Где-то сидят в тепле более-менее, надеюсь. Очень красивый цвет у моря. Вот там вот видно особенно. Ветер иногда такой, что вот меня чуть не сдуло меня сейчас туда. Очень много чаек, не часто такое можно увидеть, наверное, полно рыбы там сейчас. Накормил тебя кто-то, видимо, да? Курочку поела, даже не хочет больше. Ешь, ешь, теплее будет. Холодно довольно, друзья, реально холодно. И вот по ощущениям я могу сказать, что вот в полной экипировке я нахожусь. Да, начнем с того, что кто-то, может, не знает. Я приехал с теплого Херсона. И у меня не было с собой мои ботинки в Херсоне, мои теплые куртки в Донецкой области. То есть я все пораскидал. Я сюда ехал в кожаной куртке без подстежки и в кроссовках. И, в принципе, ну, ботинки мне сейчас не нужны, ногам не холодно. Ну, а так довольно холодно. Я хожу в полной сейчас, ну, не считая обуви, я, в принципе, так ходил зимой в Херсоне, даже когда было минус 5. И вот по ощущениям, сейчас где-то херсонские минус 2, я думаю, есть. Именно по ощущениям. Вот сейчас и плюс 5-6 где-то. Реально, вот когда ветер дует, то это просто трэш. Я, конечно, представляю ощущения тех, кто приехал зимовать сюда. Знал, что тут всегда в среднем 15 градусов, 16, да, ну вот такой вот нежданчик в этом году. Меня просто несет ветром. Реально сейчас бы перчатки я свои одел с большим-большим удовольствием. Холодно держать рукам камеру, когда ветер дует. Потрясающее море. Вот человек он в ушанке и в рукавицах, вот такая. В шапке и в рукавицах, как будто из российской суровой зимы человек. Но зато ему тепло сейчас. Сейчас, друзья, реально такая погода, что антиковидную маску можно использовать для того, чтобы нос не замерз. В ней реально будет тепло и комфортно. Не совсем полезно, конечно, маску носить на воздухе, но она будет согревать.
Видел уже несколько человек в рукавицах. Все в шапках, в основном в капюшонах, у кого что есть. Тут рукавицы-то не у каждого есть, конечно. Да, я представляю, как местные... В каком шоке находятся местные, которые не видели, допустим, такого холода уже десятки лет. Я представляю их ощущения. Вернее, даже не представляю, потому что если они ходят в пуховиках, когда с меня пот течет, и я в тапочках и в шортах, то сами можете представить, что сейчас для них. Как много машин здесь возле Сан-Прайма. Почему-то. Вот человек в маске даже бежит, потому что в маске теплее. Я уже без шапок даже никого не вижу, все уже что-то на голову натянули по-любому, потому что ну, нереальный холод. Явно это по ощущениям не плюс 6, а гораздо ниже. Хотел пройтись до отеля Арси, даже честно, даже не хочется. К сожалению, закатика не увидим. Солнышко не выпускает из плена эти тучки, но главное, что дождя нету. Сейчас уже сумерки начнутся минуток через 20-30. Очень сильный ветер. Еще удивительно, что шторма нету гигантского такого, когда вот здесь невозможно находиться от капель. Шторм довольно небольшой. Потому что ветер дует не оттуда, не со стороны моря. Так хочется увидеть дельфинов. Напишите, если кто-то видел в Алании дельфинов. Я думаю, что в Анталии чаще можно их увидеть. В Алании вот я не слышал, чтобы люди дельфинов видели. Да, сейчас я бы не стеснялся, вполне надел бы свои ОМОНовские без пальцев перчаточки. Было бы гораздо комфортнее в них, особенно с камерой в руках. И на фоне всего этого похолодания ждем счет за электричество, потому что у меня инфракрасный мой, он работает по часов как минимум 16 в сутки сейчас, не меньше. Мы возле White Gold пляжа, Антик-Роман. Странно, почему уже никто не купается в такую погоду? Жесть, жесть. Реально, когда с дома выходил, я тоже подумать не мог, что так холодно сегодня. Я не знаю, может быть, даже сейчас вот самая холодная точка для меня этого года. Ну, в плане, имею в виду, когда я был на улице, естественно. Может, было и холоднее, но вот именно вот когда я был на улице, сейчас самое холодное, наверное, вот время вот сегодня, именно сейчас. Зимний Севастополь без солнца. С ветрами напомнила мне это, кстати. Привет, если кто-то есть у меня из Севастополя. Юра, Вика, вам тоже привет. Всем, кто любит Севастополь. Не знаю, что надуют эти ветра. Хочется верить, что эти ветра надуют потепление. Вот там. Намного холоднее ночью не будет, я думаю, ниже градусов 2-3 не будет. Конечно, у меня дикое желание есть выйти показать вам снег, именно когда он идет, но вот пока не могу я на это попасть, на этот момент. А град, когда идет, град всегда идет ночью, это буквально 3-4 минутки, и ну, заснять просто темно. Просто заснять стук по окнам, но смысла нет.
Чуть-чуть пройдусь еще по набережной. Заснежены все наши ближние горы, что говорит о том, что был снег сегодня. Обычно дальние горы в снегу, а это вот все ближние наши горы, они заснеженные. А там море, где было солнышко еще совсем недавно, там, мне кажется, сейчас идет дождь. Такие черные тучи, прям опускаются до моря, видно, что ну, по-любому дождь там идет сейчас. Так вот пляжики все выглядят сейчас у нас здесь. Ждем начала стройки века с нетерпением. Пирс Абакоя 11 впереди. Вот ветра нет, знаете, сразу оно намного комфортнее, когда ветра нет, если бы его не было. Катамаранчик стоит, он дельфинчик. Он, мне кажется, принадлежит кому-то из русскоязычных, либо европейцев, живущих здесь. Что-то вот так вот, судя по моим наблюдениям. Летом они на нем катаются. Красивое море, потрясающее. Такие красивые волны. Дрон летает. Кто им управляет? Не вижу. С балкона, что ли? К нам летит. Пойду в метро схожу, там меньше ветра будет по-любому, я надеюсь, туда, если в дворы сейчас уйдем. Пройдем с вами какие-нибудь отельчики, вам покажу ваши любимые. И в метро поснимаем цены на свежую рыбку. Может, там какие-то акции есть сегодня. Да, куплю даже дорадо, если будет. Не по 80, не по 90, а дешевле, если. Котеек больше не вижу по набережной. Вот та кошечка, она единственная, кто сидел на ветру. Сейчас можно и не искать, не ходить котеек, потому что они все спрятаны, где-то сидят. Давайте пройдем мимо Месут, Аджар, Обастар. Смотрите, как красиво порывы ветра и волны идут по этой луже большой. Оп-оп. Ветер, когда затихает, прям аж, знаете, аж такое идет внутри, ух, как потепление такое прям в организме по всему телу. А когда ветер дует, ну жесть, просто жесть. Да, я вот реально иду и думаю, вот правда, но это ж не то, что я придумываю, это то, что мой собственный опыт. Я видел сотни раз такое, когда вот я в шортах и в шлепанцах, в футболке, а местные в это же время в пуховиках с теплыми воротниками. И я на них смотрел и не понимал. Вот я просто не представляю, что бы они сейчас одели. Мне кажется, даже самая теплая шуба им бы сейчас не помогла, наверное. Это, конечно, жесть. Это смешно. И вообще... Время, друзья, без 7 минут 6. Отель Месут перед вами. Сейчас будем там на нем поворачивать. Я надеюсь, там в дворах не будет такого ветра, потому что, ну, реально я уже немножко ветер меня замахал, скажем так. Надеюсь, завтра мы здесь будем гулять и будет солнышко. А еще как будет солнышко, обязательно в ближайшие дни я постараюсь попасть на крепость. По-любому мы спускаться с нее будем пешком, любоваться замечательными видами. 1,5 года где-то я не был на крепости, как минимум.
А на сегодня мы прощаемся с морем до завтра. Загадываем на завтра, чтобы было солнышко. Даже никого у моря нет, вообще небывалый случай, потому что невозможно находиться. Холодно, ветер. Все, идем к отелю Обастар в сторону заснеженных вершин. Кажется, что вы там есть, просто в комнате находитесь, а не на балконах. Так даже не верится, да, что отельчики пустые, несколько месяцев ждут вас. Так, а вот там вчера напротив отеля Обастар мы с вами стояли, болтали в дождь вечером. Кстати, The Brothers, это их пляж был, получается, я даже не знал, что у них вот кафешка уютная, классная такая, шикарная. Так что кто за The Brothers скучает, вот напротив практически возле этого парикмахерского салона. О, наш друг даже работает сегодня. Видите? Обастар. Обастар. Вот, я вечером под дождем стоял. Через Blue Wave пройдем, наверное, с вами, да? И через Зарю давайте пройдем. Аджар отель. Он работает. Сейчас Авену посмотрим. Чуть-чуть поспокойнее здесь по ветру, да. Не могу сказать, что стало теплее, но ветер не так сильно дует. Как метро выйти отсюда? У меня несколько уже видео есть без пауз, где я иду и снимаю подряд все без монтажа. Кто-то не знает, как выйти к метро от этих отелей. Blue Wave уже вижу. А когда Авена перестал работать, я честно, я так и не понял. Он работал довольно долго. Потом я уже бах, смотрю, уже не работает. Тоже ветер сильный. Перехвалил я, что вот здесь нет. Тоже сильный ветер сейчас здесь. Ушанки не хватает. Blue Wave. Здесь у нас рынок по понедельникам начинается с этого места и тянется до отелей Кайла и Азия. А в четверг начинается от отелей Кайла и Азия рынок. А здесь возле Blue Wave, если я не ошибаюсь, апарт-отель был. Ну и довольно он такой, ну по зданию, судя, он был довольно-таки неплохой. Я не знаю, что там было внутри. Но с виду внешне он был вполне нормальное здание. Его вот снесли. Причем очень быстро работают, быстро снесли, быстро убрали строительный мусор. И быстро начинают что-то делать дальше. На этом месте. Вот прямо с балкона Blue Wave вы на него смотрели. Я не помню, как он называется, но я показывал. Что здесь будет, посмотрим. Там у нас Ice Park. Такое движение активное здесь. Тоже дует здесь ветер довольно сильный.
Заснеженные горы все ближе. Чем ближе ко второй линии, тем сильнее ветер. Почти как у моря сейчас здесь почему-то. Сейчас перед нами. А над метро заснеженные горы.